Что, ребята, звонили, спрашивают, Костя, есть агроволокно либо нету? Ребята, смотрите, агроволокно отличается от геотекстиля э, во-первых способом производства, а во-вторых плотностью. Если у геотекстиля минимальная плотность, вот как в данном случае, это сотые, а может быть трехсотые, пятисотые. Вот видите, это, это 200 э -э, у агроволокна там, если не ошибаюсь, максимальная плотность 60 грамм. А вообще, как правило, там 17, 35, вот такого плана. И геотекстиль, что такое грамм на метр, что такое 117, это грамм волокна на метр квадратный. Поэтому геотекстиль будет в любом случае дороже, но геотекстиль сделан из полиэфирных нитей. Он устойчив к ультрафиолету. То есть он будет... Э, э, ну вот у меня там на заборе, я помню, висит э, уже лет 5, и с ним ничего не происходит. А агроволокно, э, оно там долго, короче, это как одноразовая история. И берут, кстати, для утепления винограда, деревьев. Э, я бы все-таки бы советовал бы геотекстиль. Почему? Потому что, смотрите, какая толщина. Вот этот, наверное, там 200 -ый. И вот, я не знаю, смогу ли я вам передать толщину материала. Ну вот, э, вот так вот, да? А, миллиметр 3-4 где-то. А у агроволокна там микрометры по толщине. Это так. Так что звоните. Самый большой склад в Одессе геотекстиля. Константин Мирогрупп.